Приступаем к тому, чтобы разбирать данный щит. Очень интересные моменты сейчас будут. Очень странное решение, конечно, и вообще неправильное в корне. Здесь использовать двухфазную шину. Смотрите, куда они у нас зашли. Два контактора у нас сорваны, винты, провода не вытаскиваются. Отвертки прокручивают. Попробуем ей не свернуть голову. Контактор испорчен на выброс. Обжали наконечниками и вот так вот под один винт завели. Вот такое безобразие тоже здесь еще есть. Бред какой-то. То есть здесь у нас заходит в нулевую клемму. А здесь хрен его знает куда заходит. Вот так вот. Бред какой-то.